Позвольте начать с истины, которой большинство мужчин не готовы. Женщинам все равно, сколько вы жертвуете. Им все равно, сколько вы отдаете. И они точно не остаются верными только потому, что вы хорошо с ними обращались. Женская верность работает не так. На самом деле, чем больше мужчина пытается заслужить верность, делая что-то для нее, тем быстрее он обычно ее теряет. И сегодня вечером я расскажу вам, почему именно. Потому что женщины верны просто не тому, что думает большинство мужчин. Оставайтесь со мной, потому что как только вы это поймете, отношения больше никогда не будут вас сбивать с толку. Прежде чем мы погрузимся глубже, небольшое сообщение. Если вы учились по моим видео и хотите поддержать эту работу, вы можете подписаться на меня в Фейсбуке с платной подпиской, отправить звезды или присоединиться к платному сообществу моего YouTube-канала. Ваша поддержка помогает мне создавать для вас более мощный контент, и я искренне ценю каждый ее вклад. Хорошо, теперь давайте продолжим. Ложь, которой нас всех учат. Большинству мужчин внушают ложь. Им говорят: будь милым, будь поддерживающим, делай больше, давай больше, и она останется. Поэтому они вкладывают время, энергию, внимание, деньги, эмоциональный труд. И какое-то время это работает. Она ценит это, она наслаждается этим, она извлекает из этого пользу. Но признательность — это не верность, а комфорт — это не желание. Вот первая психологическая истина. Женщины привязываются не к усилиям, они привязываются к эмоциональному переживанию. То, как они себя чувствуют рядом с вами, важнее всего, что вы для них делаете. Вы можете дать ей все, но если эмоциональное переживание угасает, угасает и ее привязанность. Позвольте задать вам неудобный вопрос. Вы когда-нибудь замечали, что некоторые мужчины делают очень мало, но женщины остаются одержимы ими, в то время как другие мужчины делают все и все равно оказываются замененными? Это не везение, это психология. Главная истина о женской верности. Вот главная истина. Женщины верны тому, как мужчина заставляет их чувствовать себя. Ни его усилиям, ни его верности, ни его постоянству. Их верность эмоциональна, а не логична. И именно здесь большинство мужчин теряет свою силу. Они думают, что верность зарабатывается доказательством ценности, но женская психология работает не так. В тот момент, когда мужчина начинает чрезмерно отдавать, чтобы обеспечить верность, он сигнализирует о страхе потери, а страх убивает влечение. Подумайте об этом, когда вы постоянно пытаетесь доказать свою ценность, что вы на самом деле транслируете, что вы не верите, что уже достойны, что вам нужно компенсировать, что вы боитесь, что она уйдет, если вы перестанете стараться. И женщины чувствуют это отчаяние, даже когда оно скрыто. И женщины верны мужчине, который контролирует эмоциональную гравитацию. Когда женщины на самом деле уходят, вот что большинство людей никогда не говорят вслух. Женщины уходят не тогда, когда мужчина плохой. Они уходят, когда мужчина становится эмоционально слабым, когда он начинает реагировать вместо того, чтобы вести, когда он ищет одобрение вместо того, чтобы устанавливать границы, когда он чрезмерно объясняется вместо того, чтобы стоять на своем. Вот тогда верность начинает утекать. Я видел это бесчисленное количество раз. Мужчина, который когда-то был уверенным, постепенно становится неуверенным. Он начинает чаще спрашивать: «У нас все в порядке?» Ему нужно подтверждение после каждого незначительного разногласия. Он извиняется за вещи, которые не требуют извинений. И медленно, почти незаметно она начинает отдаляться. Не потому, что она жестока, не потому, что она неблагодарна, а потому, что эмоциональное переживание фундаментально изменилось. Теперь наступает часть, которая шокирует большинство мужчин. Сила идентичности. Женщины верны идентичности, а не личности. Ни доброте, ни усилиям. Идентичности. Тому, кто вы есть, а не тому, что вы делаете. Если ваша идентичность сильна, ваши действия имеют меньшее значение. Если ваша идентичность слаба, никакое количество действий вас не спасет.
Вот почему женщины остаются верны мужчинам, которые уходят, когда их не уважают, не умаляют, не вкладывают чрезмерно, не разваливаются эмоционально. Такое поведение сигнализирует о высокой внутренней ценности, а верность течет вверх, никогда вниз. Это горькая пилюля. Мы хотим верить, что одной доброты достаточно, что хорошее обращение с кем-то автоматически создает верность. Но человеческая психология сложнее этого. Уважение создается не тем, что вы кому-то даете. Оно создается тем, как вы цените себя. Понимание обязательства против верности. Давайте поговорим о влечении против обязательства. Женщина может чувствовать себя обязанной вам, благодарной вам, комфортно с вами и все равно не чувствовать верности, потому что верность требует уважения. А уважение приходит не от отдавания, оно приходит от самоконтроля. Я хочу, чтобы вы действительно поняли это различие. Обязательство ощущается как долг. Верность ощущается как преданность. Когда женщина остается из обязательства, она мысленно ведет счет, подсчитывая, что вы сделали, взвешивая свою вину против своего несчастья. Но когда женщина по-настоящему верна, нет никакого табло. Она остается, потому что в игре что-то более глубокое. Она остается из-за того, кто вы есть, а не из-за того, что вы предоставили. Вот следующая истина. Принцип импульса. Женщины верны импульсу. Когда мужчина движется вперед в жизни, она чувствует, что ее втягивает в его рамку. Когда он перестает расти, она начинает эмоционально отдаляться. Неважно, каким хорошим он был в прошлом. Женское влечение сфокусировано на настоящем. То, кто вы сейчас, важнее того, кем вы были. Вот почему застой убивает отношения. Ни ссоры, ни дистанция, даже не конфликт. Застой. Когда мужчина теряет направление, она теряет эмоциональную согласованность, и верность угасает молча. Подумайте об отношениях, которые вы видели разваливающимися. Сколько из них закончились, потому что мужчина перестал развиваться. Он расслабился, перестал преследовать цели, перестал бросать себе вызов. И внезапно женщина, которая когда-то восхищалась им, начала смотреть на него по-другому. Искра погасла не из-за того, что он сделал неправильно. Она погасла, потому что он вообще перестал что-либо делать. Теперь слушайте внимательно. Как мужчина справляется с потерей, важнее всего. Женщины также верны тому, как мужчина справляется с потерей, когда что-то идет не так, когда появляется конфликт, когда эмоции нарастают, остается ли он заземленным или разваливается. Мужчина, который может проигрывать, не теряя себя, становится незаменимым, потому что эмоциональное мастерство редко. Большинство мужчин разваливаются, столкнувшись с потенциальной потерей. Они паникуют, они становятся реактивными, они пытаются контролировать ситуацию силой или отчаянием. Но мужчина, который может встретить потерю с достоинством, который может сказать: «Ты мне не безразлична, но я не буду умолять», этот мужчина становится незабываемым. Вот что-то тонкое, но мощное. Женщины не тестируют мужчин сознательно, они тестируют эмоционально. Они слегка отдаляются, они становятся холоднее. Они создают дистанцию не для того, чтобы уйти, а чтобы увидеть, кто вы без подтверждения. И то, как вы реагируете на этот тест, определяет все. Если вы гонитесь, вы проваливаетесь. Если вы объясняетесь, вы проваливаетесь. Если вы паникуете, вы проваливаетесь. Но если вы остаетесь центрированным, отстраненным, но присутствующим, ее верность углубляется. Чему женщины неверны? Теперь давайте поговорим о том, чему женщины неверны. Они неверны чрезмерной доступности, эмоциональной зависимости, угодничеству, самопожертвованию без границ. Такое поведение кажется безопасным. Но безопасность без влечения создает безразличие, а безразличие — это начало конца. Именно здесь хорошие мужчины теряют хороших женщин. Они думают, что быть всегда доступным показывает любовь. Они думают, что отсутствие других интересов показывает преданность. Они думают, что соглашаться со всем показывает совместимость.
Но на самом деле это показывает отсутствие собственного «я», а вы не можете быть верны тому, у кого нет собственного «я», потому что нечему быть верным. Вот самая большая ошибка, которую совершают мужчины. Любовь — это неверность. Они путают любовь с верностью. Любовь эмоциональна. Верность основана на уважении. Женщина может любить мужчину и все равно уйти от него, но ей будет трудно уйти от мужчины, которого она уважает. Любовь колеблется, она поднимается и падает в зависимости от обстоятельств, эмоций и переживаний. Но уважение структурно, оно фундаментально. Женщина может временно перестать чувствовать влюбленность, но если уважение остается, остается и она. Так к чему же женщины по-настоящему верны? Они верны эмоциональной силе, самоуважению, направлению, идентичности и тому, как они себя чувствуют в присутствии мужчины, а не тому, что он для них делает. Вот почему молчание иногда работает лучше слов. Почему уход создает больше эффект, чем погоня? Почему эмоциональная сдержанность побеждает эмоциональные выражения? Потому что сдержанность сигнализирует о силе, а сила привлекает верность. Истинное значение силы. Позвольте им внести ясность. Речь не о том, чтобы быть холодным, манипулятивным или равнодушным. Речь о самодостаточности. Мужчина, который не растрачивает свою ценность, заставляет других ее чувствовать. Настоящая сила — это не агрессия, это не доминирование, это не эмоциональное отстранение как наказание. Настоящая сила — это знать свою ценность настолько глубоко, что вам не нужно постоянное подтверждение. Это способность любить кого-то, не нуждаясь в том, чтобы он вас дополнял. Это смелость уйти от неуважения, даже когда это больно. Когда вы перестаете пытаться заслужить верность и начинаете воплощать ценность, все меняется. Она слушает больше, уважает больше, чувствует больше, и верность становится естественной, а не вынужденной. Почему быть слишком хорошим дает обратный эффект? Если вы когда-нибудь задавались вопросом, почему быть слишком хорошим дало обратный эффект? Почему давать больше не помогло? Или почему она отдалилась без предупреждения, теперь вы знаете. Дело никогда не было в усилиях. Дело было в том, кем вы становились или, точнее, кем вы не становились. Потому что, когда мужчина перестает расти, он начинает уменьшаться в ее глазах. Не потому, что женщины поверхностны, а потому, что влечение к росту заложено в женской психологии. Мужчина, который постоянно развивается, который встречает вызовы, который совершенствует себя, этот мужчина остается привлекательным. Мужчина, который застаивается, который становится предсказуемым, который перестает стремиться к совершенству, этот мужчина становится невидимым. Даже если он добрый, даже если он верный, даже если он делает все правильно. Финальная истина. Вот что мне нужно, чтобы вы поняли. Женская верность — это не про справедливость, это не про правосудие. Это не про то, кто что заслуживает. Это про первобытную психологию, которая существует подсознательным осознанием. Вы можете бороться против этого, вы можете называть это несправедливым, вы можете желать, чтобы было по-другому. Или вы можете понять это и использовать это понимание для построения лучших отношений. Выбор за вами. Но притворяться, что реальность отличается от того, какая она есть, ничего не изменит. Это просто оставит вас в замешательстве, когда ваши отношения развалятся, несмотря на все ваши усилия. Истина проста. Даже если она неудобна, женщины верны силе, а не жертве. Присутствию, а не подаркам, тому, кто вы есть, а не тому, что вы делаете. Освоите это, и верность станет легкой. Игнорируйте это, и вы проведете жизнь, гадая, почему вашего лучшего было недостаточно. Если это видео дало вам ясность, обязательно поставьте лайк этому видео и подпишитесь на канал. И не забудьте посмотреть другие видео на этом канале для большей мудрости, большей правды и более глубоких инсайтов в психологию и отношения, о которых большинство людей боятся говорить, потому что мир не научит вас этому, но вам нужно это знать в любом случае. Уай.